Здравствуйте. В эфире тема дня. Сегодня мы говорим о молодежном фестивале, который стартует 24 июня. У нас в гостях Сергей Ильченко, председатель Запорожского молодежного городского совета. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте расскажем, что это за фестиваль. Стартует он 24 числа и кто его организатор? Организатор молодежный городской совет совместно с департаментом образования, молодежи и спорта, отделом по работе с молодежью. Буквально недавно молодежный городской совет, полгода назад он был реформирован и мы отошли от старой системы. Теперь молодежный городской совет действительно влияет на молодежную политику в городе Запорожье. У нас проходят сессии молодежного городского совета и на одной из сессий было принято решение плотно позаниматься подготовкой к проведению Дня молодежи в городе Запорожье, который состоится 26 числа вообще в Украине. И учитывая то, что это воскресенье, мы посоветовались, создали рабочую группу, которую воздолавил один из активистов нашего молодежного движения в городе Запорожье. В состав рабочей группы вошли все желающие поучаствовать в подготовке данного мероприятия. И было принято решение 24, 25 и 26 июня организовать праздничное гуление, посвященное нашему профессиональному празднику, Дню молодежи. Вы сказали о том, что были внесены изменения в фестиваль. То есть он уже не первый. Какой он по счету и какие именно изменения были внесены? Ну, скажем так, фестиваль молодежи, наверное, это уже это первый. Были просто праздничные мероприятия, посвященные Дню молодежи. Мы решили немножко расширить формат проведения. Это не просто концертная программа, поздравления руководителей города и области. А это и конкурсы, и мастер-классы, и разного рода спортивные соревнования, в которых сможет принять участие не только аматорские, к примеру, спортивные команды, но и жители города Запорожья, которые будут отдыхать в районе фонтанов Каскада-Радуга на городских пляжах. Одним словом, мы сделали более такое широкое, э, охватили все три дня, потому что раньше это было все в один день и очень ну вот Давайте с этого момента поподробнее. 24 числа стартует фестиваль. Что будет, где будет проходить? 24 июня это будет основной день празднования э, Дня молодежи в городе Запорожье. Стартует наш фестиваль молодежи. Э, мы э, максимально попытались его насытить э, разного рода направлениями. Это будут и коллективы творческие выступать. Вот маленький такой момент. Мы в соцсетях кинули клич и все желающие, которые считают, что город Запорожье должен узнать о их талантах, сможет это на сцене фан-зоны, которую предоставил комбинат «Запорожсталь», себя проявить. Такой свободный микрофон. Также у нас будет и Выступление нашей местной, нашего местного ансамбля, вокально-инструментального «Родина», такое прекрасное название. Также мы запланировали конкурсы, будет фаер-шоу и такое молодежное вение «Квартирник». И также мы приглашаем диджеев, также наших местных, которые смогут поделиться своим творчеством с молодежью города Запорожья. Все начинается с 16.30 24 числа. 25 числа у нас запланированы на городском пляже мероприятия, посвященные спорту. В нем примет участие команды аматорские города есть, Запорожья. будет несколько. Совершенно верно, да. Будут соревнования по волейболу, будут соревнования по футболу. Мы сотрудничаем с городской федерацией футбола, которая также будет в этом процессе участвовать, и с городской федерацией волейбола. Вот 25 числа все аматорские команды уже мы получаем заявки смогут принять участие в этом мероприятии. Заявки еще можно подавать на Совершенно я верно, можно подать. Ну, да. У нас есть создано страница, на официальной, официальная страница молодежного городского совета, куда можно внести свои предложения, и они будут учтены при формировании уже команд на участие в этих соревнованиях. Но мы уже знаем, что будет 24, 25 числа, ну и финал 26 числа. Что будет происходить и как будет завершаться фестиваль? Ну, учитывая то, что мы попытались вот три дня вклиниться в очень плотный график чемпионата Европы по футболу 26, 16, 24 это выходной день, 25 уже начинаются матчи, и 26 тоже будут матчи, фан-зона будет задействована. Поэтому первая половина дня у нас также будет проходить мероприятия на пляже. Это уже в соревнованиях по волейболу сможет принять участие любой отдыхающий на данном пляже. Будут призы. То есть не профессиональные команды, а просто люди, которые отдыхают. Люди, у которых, да. Ну, понятно, мы будем смотреть на адекватность участников данных соревнований. Также мы запланировали такую развлекательную программу, это водную битву. Как это будет проходить, это такая своеобразная изюминка. Мы надеемся, что отдыхающим на пляже это, конечно же, понравится. И в конце данного мероприятия у нас запланировано, есть там окошечко, и мы также хотим предоставить возможность ребятам, которые проявили себя на шоу «Голос Украины, подарить молодежи города Запорожья свои вокальные данные. Вот показывать. о выступлениях. Это тоже очень громко анонсировалось, что будут выступления не только запорожских коллективов, но и всеукраинских. Кто еще будет выступать? Ну, скажу так, мы, когда начинали, когда начинала работать эта рабочая комиссия, действительно были и было подтверждение со стороны известных украинских групп, и известных и диджеев довольно-таки значим их не только в Украине, а даже в мире, но э, все-таки, знаете, праздник праздником, а бизнес бизнесом, оказывается, цены довольно-таки зашкаливают. Но э, в этом году у нас бюджет довольно-таки большой, спасибо большое э, городскому совету э, и на и это мероприятие проводится совместно и с областной государственной администрацией. И мы объединили два бюджета, и на это мероприятие у нас будет выделено 85 тысяч гривен. Кто-то может сказать, что это мало, но тот, кто приближен к организации таких мероприятий, это очень хорошая сумма, которая раньше, ну, признаюсь честно, не выделялась. Отдельное спасибо, конечно, мэру города Владимиру Викторовичу Буряку, который совместно с департаментом дал поручение и эти средства выделяются. Я надеюсь, что на следующий год у нас данный фестиваль будет намного лучше и давайте будет этот Давайте переживем сначала. Но я в этом не сомневаюсь, что мы Если... переживем, потому что у нас очень талантливая молодежь в городе Запорожье и очень инициативная. Мы уже готовы активно принимать участие в формировании бюджета молодежной политики на 2017 год. Если говорить о организации фестиваля, насколько это было трудно, кто принимал участие в организации и с какими трудностями сталкивались? Ну, как я уже сказал, когда произошло шла реорганизация молодежного городского совета. Мы выступили инициаторами молодежный городской совет организовывать все мероприятия в городе Запорожье и не только увеселительные, а связанные там и с трудоустройством молодежи и поднимать проблемы насущные. Так вот, желающих принять участие в организации фестиваля молодежи просто зашкаливало. И теперь, я могу сказать уверенно, никто не сможет сказать, вот нам навязали тот или иной праздник, нам навязали тот или иной конкурс, и нам все не нравится. Сейчас молодежь города Запорожья влияет на молодежную политику у нас в городе. И в данном, на данном мероприятии каждый себя смог проявить. Поэтому все пожелания молодежи города Запорожья, учтены, учитывая то, что в молодежный городской совет входят лидеры студенческого самоуправления, лидеры предприятий молодежные и общественных организаций. Мы охватили всех желающих и надеемся, что молодежь города Запорожья, горожане смогут оценить нашу работу. Давайте теперь пригласим всех желающих на фестиваль. С огромнейшим удовольствием я приглашаю в период с 24 по 26 июня у нас в городе Запорожье на наших мероприятиях, посвященные Дню молодежи, чтобы молодежь ощутила, насколько мы хорошо подготовились и также активно принимала участие во всех наших мероприятиях. Но самое основное мероприятие состоится 24 июня на Каскаде фонтанов-радуга в 16.30. Всех будем рады видеть. Спасибо. А я напоминаю, сегодня мы говорили о молодежном фестивале, который стартует уже 24 июня. У нас в гостях был Сергей Ильченко, председатель Запорожского молодежного городского совета.